Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседы у камина». И мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Александр, здравствуйте. Как обычно, рад вас видеть. Спасибо вам за приглашение. Недавно житель Петербурга передал вам уникальную бронзовую табличку, которая свидетельствует о том, что когда-то Староладожский Никольский мужской монастырь имел собственное подворье в Петербурге. Оно находилось в районе Московского проспекта. Для монастыря, который прошел многовековой путь страданий и разорений, вот эта табличка – это просто архиважное событие. Вот, отец Филарет, поделитесь, пожалуйста, этим событием. На меня вышли люди, у которых был знакомый и есть знакомый, совершенно удивительной доброты человек, который хранил уникальную реликвию 70 лет в своем доме. А все началось с того, что где-то в 50-е годы его уже знакомый, бывший строитель, рассказал одну историю. Московский проспект 48. Это здание, подворье нашего монастыря, оно до сих пор сохранено. Но на входе была построена такая очень торжественная, красивая часовня. Перед входом украшало это здание, трехэтажное здание. Это 1882 год. Табличка была закладная. Когда в советское время все приводили в соответствие, то было принято решение вот эту часовню на входе, Московский проспект 48, ее было приказано снести, чтобы дом соответствовал светской архитектуре Московского проспекта. И вот эти строители, которые практически уже дошли до фундамента, они в фундаменте обнаружили небольшую совершенно табличку, на которой был написан год закладки здания. Там есть наименование нашего монастыря, при каком строителе, кто архитектор. Мы, когда эту табличку получили и отдали специалистам, то специалисты пришли просто в восторг, потому что архитектор, который строил подворье монастыря, он в Санкт-Петербурге построил несколько зданий, и эта табличка считается уникальной, единственной в своем роде, где упоминается фамилия известного архитектора. А эту табличку сегодня можно увидеть в нашем монастырском музее. Поэтому событие для меня и для монастыря уникальное, потому что мы по таким крошкам собираем историю нашей обители. Потому что, к сожалению, в годы лихолетий практически все было уничтожено, все было разграблено. Все попало туда, где мы сейчас даже не знаем, где и ризница нашего монастыря находится, да, в 20-30-е годы, все было уничтожено. Поэтому, обретя эту реликвию, на самом деле уникальную реликвию, мы благодарим Господу Бога, благодарим добрых людей, которые просто так вернули нам уникальную вот эту вещь. И вы знаете, с надеждой все-таки хотим, чтобы историческая справедливость восторжествовала. Ведь сейчас есть закон, который предполагает возврат церкви, всех строений, культовых зданий, зданий воскресных школ. Поэтому мы обязательно будем проводить такую плотную работу для того, чтобы в Санкт-Петербурге историческая справедливость была восстановлена, и мы так же, как и другие монастыри, имели бы свое подворье. Свое подворье ведь это представительство. А для чего оно необходимо? Оно очень необходимо нашему монастырю сегодня, когда мы развиваем паломнические направления, участвуем в туристическом сезоне, потому что людям в Санкт-Петербурге будет очень удобно прийти по определенному адресу, зайти в определенное помещение, которое будет рассказывать о монастыре, где можно будет узнать о паломнических, туристических направлениях и прочее, пообщаться с настоятелем, просто написать записку для того, чтобы передать монастырь. Мы очень хотим, чтобы в Петербурге мы также были представлены. Работаем над этим, дай Бог, чтобы все получалось. Это было бы здорово. Ну и раз уж мы заговорили о паломниках, о туристах, предлагаю обсудить еще одну важную тему. Тоже событие случилось совсем недавно. Экскурсоводы и сотрудники паломнических служб двух монастырей Старой Ладоги недавно получили диплом о профессиональной переподготовке. И теперь Староладожский Никольский мужской монастырь и Свято-Успенский девичий монастырь имеют в своем штате дипломированных специалистов, экскурсоводов. Отец Филарет, вот расскажите, как это событие теперь отразится на дальнейшей жизни, на развитии Старой Ладоги и обителей? Вообще, я считаю, что мы должны идти в ногу со временем. Тем более, что
принимаемые законы, обстоятельства жизни диктуют часто свои условия. Вот так же и здесь. Вы знаете, что меняется законодательство в сфере ведения экскурсионной деятельности. В основном наши монастыри, они не ведут ту деятельность, которую в широком смысле осуществляют туристические фирмы, музеи, различные гиды-переводчики, потому что мы в основном осуществляем паломническую деятельность. То есть мы ведем экскурсии в рамках, когда люди посещают целенаправленно монастыри. То есть мы не занимаемся этой деятельностью и не оказываем никаких экскурсионных услуг. Но мы с Успенским монастырем приняли решение, что все-таки нужно проучиться, потому что мы учились несколько месяцев. Настолько люди получают переподготовку в сфере экскурсионной деятельности, да, и ведения такого туризма, написано в наших дипломах, в наших документах, учатся, по-моему, несколько лет. Но по моей просьбе современная Петербургская академия, которая имеет аттестацию, аккредитовывать, вести вот такую деятельность, да, пошла нам навстречу. Нам поставили очень жесткий график обучения, потому что в день нужно было прослушать. Все это было дистанционно, все это было очень удобно. Мы прослушали различные предметы в сфере ведения экскурсионной деятельности, вообще туристические направления, ознакомились, что такое пешие экскурсии, что такое экскурсионные автобусные туры. То есть на самом деле было очень интересно, как экскурсовод должен себя вести, что он должен говорить, какие внимания он должен заострять, когда общается с туристами, паломниками. То есть настолько это было очень здорово. Мы сдавали обширная программа подготовки. Мы практически понедельник, среда, пятница сидели за уроками, мы сдавали тесты, были экзамены и все прочее. Большой самый экзамен был с 14 июня, когда мы сдавали уже практику. Нас садили в экскурсионные автобусы, мы ехали по Петербургу. У каждого из 12 человек была своя зона ответственности, когда человек включался в процесс экскурсии по Петербургу. И мы рассказывали, вот как бы мы себя вели в экскурсионном настоящем автобусе. Вот. И, безусловно, самое важное то, что мы сегодня уже подали документы на аккредитацию. Несколько выбрано маршрутов, в том числе, что удивительно интересно, наши экскурсоводы могут вести экскурсии по Петербургу. Но не только по Петербургу, а по Старой Ладоге в том числе, потому что мы заявлены как экскурсоводы, получающие аккредитацию Санкт-Петербург, Ленинградская область. Поэтому это очень большой прорыв в нашей деятельности, это большой подарок, и то, что, безусловно, мы получили образование, второе высшее образование некоторые получили. Это просто великолепно и здорово. Но и самое главное, я вам что еще хочу сказать, что все говорят, что мы впервые это сделали. Первый из всех. Никольский Успенский монастырь влился в эту работу, в интересную работу. Да, замечательно мы ее прошли. И что самое важное, мы разработали методические указания, то есть также по законодательству экскурсоводы, которые ведут свою деятельность, в том числе должны быть разработаны определенные документы. Вот мы разработали методические указания, как по Никольскому монастырю, которым можем делиться с другими экскурсоводами, чтобы правильно все говорили, чтобы говорили актуальную информацию необходимую для наших гостей и прочее. Поэтому на самом деле проведена очень большая работа в этом направлении. И я очень надеюсь, что эти труды, они обязательно будут на пользу развития нашей Старой Ладоги, безусловно, и наших удивительно исторически важных для Ленинградской области монастырей, Успенского монастыря, Никольского монастыря. Вот, наверное, так бы я на это ответил. И когда уже ожидать начала этой деятельности экскурсионной, профессиональной? Она уже ведется, потому что мы принимаем сегодня гостей, наших паломников, мы участвуем в той программе, которая продолжается реализовывать нашими 3 уже монастырями обители Северной Земли, когда по субботам мы везем уже паломников целенаправленно в нашу Старую Ладогу автобусом. Поэтому мы работаем для того, чтобы больше людей приезжало к нам, чтобы больше людей узнавало о Старой Ладоге церковной, о Старой Ладоге христианской.
Вот это самое важное. Мы, христиане, говорим, раскрываем историю христианской Ладоги. Это замечательно. Вот сейчас у стен монастыря, смотрю, теплоход стоит, экскурсионный, автобусы, очень много прихожан, гостей. Жизнь продолжается. 8 июля церковь чтит святых Петра и Февронии Муромских, покровителей семейного очага. В этот день в России отмечается праздник День семьи, любви и верности. Семейные ценности всегда были важны. И вот я сегодня отобрал вопросы наших зрителей, которых интересует эта тема. А я напомню, что благодаря широкой аудитории телеканала «Союз» вопросы нам присылают со всех уголков страны. Мы с девушкой живем гражданским браком. У нас есть маленький ребенок. Не хотим оформлять отношения в ЗАГСе, но хотим венчаться в церкви. Скажите, пожалуйста, можно ли нам венчаться, не состояв при этом в официальном браке? Нет, дело в том, что на венчание приходят супруги, которые уже имеют государственную регистрацию. Почему это делается? Ну, понимаете, часто люди не очень, чтобы обезопасить себя и других, потому что зачастую венчаются, хотят повенчаться с другими, а государственный брак зарегистрирован с другим человеком. С одним человеком хотят повенчаться, хотя на документах они супруги совершенно других людей, понимаете? Чтобы не было путаницы, чтобы был порядок определенный, потому что все-таки из истории, издревле гражданские браки даже признавались в языческие времена. И когда христиане приходили в общину и брали благословение у епископа, то, безусловно, всегда спрашивалось и считалось хорошим, когда в государственных тогда органах были зарегистрированы отношения людей. Понимаете, регистрация брака – это ответственность друг перед другом, потому что гражданский брак – это ни о чем. Люди не отвечают друг за друга. Это просто сожители. Ни в каких, да. Это раньше это называлось позорным словом сожительство, понимаете? Сейчас пытаются украсить то, что, с чем боролись, наверное, наши родители, потому что в любом случае должен быть порядок. И должно быть понимание, что мы ответственны друг за друга. И никакой формальности не существует. Что это за формальность, там какая-то печать и все прочее. Безусловно, я монах, и могу ли я рассуждать на такие вопросы, сразу скажут. Я хочу сказать да, почему? Потому что, во-первых, моя священническая практика связана с тем, что часто люди приходят, задают подобные вопросы. Более того, я родился у любящих родителей. Мои родители прожили несколько десятков лет вместе семейной жизни. И я видел, что значит любить друг друга, понимаете? Хотя на этом пути, конечно, много бывает испытаний, искушений. Отвечая на вопрос, нет, венчать не будут, обязательно необходима регистрация государственных органов. А вот по поводу развода, говорят, вот, можно развести в ЗАГСе, а в церкви при этом люди не получают развод именно церковный. Можно ли им после этого венчаться снова? Если вы знаете, это же тоже вопросы канонического права. И в епархиальных управлениях есть человек, который занимается вот этими бракоразводными всеми делами. Поэтому если в отношениях есть определенные препятствия, измена, или какие-то изъяны, нравственные изъяны, то элементарно пишется письмо в епархиальное управление с перечислением, почему просят расторгнуть церковный брак. Это все расторгается. Поэтому в этом плане каноническое право, оно в церкви работает, и препятствий никаких нет. А можно ли потом будет повторно венчаться уже? Венчаться можно будет повторно и даже третий раз в ограниченных случаях через благословение правящего архиерея. То есть люди должны написать прошение. А больше 3 нельзя, не венчают. И есть, конечно, ограничения и возрастные ограничения, потому что в основном брак это для чего церковное благословение преподается? На воспитание, рождение детей. Поэтому всему свой возраст и всему свое время. Хотелось бы узнать, почему, если муж и жена единственные мужчина и женщина, которые могут наслаждаться друг другом с Божьего благословения, а значит это разрешено, то почему дарить жене возвышенное наслаждение мужчина боится греха, в то время как дарить их любовнице он греха не боится? Почему право власти для него выше любви, совести и милосердия? А потому что семейная жизнь – это рождение новых жизней. Это не получение удовольствия, удовлетворения. Это не похоть, которая проходит очень быстро. И мы, вы знаете, очень часто встречаемся с такими моментами, когда люди находятся друг с другом, но находятся не по любви, а находятся только ради того, чтобы удовлетворять свои вот эти вот желания.
А ведь пройдет время, почему часто мы видим, что в этих отношениях есть измены и ложь, и доходит до самых крайностей. Поэтому мы знаем и заповедь Божию: не прелюбодействуй. Ведь эта заповедь, да, эта заповедь еще была установлена в древние времена, которая ограждает людей, наставляет их в целомудрии, быть в святости друг с другом и прочее, прочее. Поэтому здесь ответ однозначный, потому что цель брака и цель пребывания двух людей вместе – это рождение новых жизней. Это воспитание своих детей, это домашний очаг и прочее, прочее. То есть те возвышенные нравственные нормы, о которых зачастую люди забывают, к сожалению, в погоне за страстями, за удовлетворениями, за похотью. Вот это самое страшное. А ведь время сегодня мы в такое живем очень страшное, когда все доступно. Все доступно, да. Телевизор, интернет, газеты, это все поощряется. Это страшно, когда вот это время безнравственности, когда и на детей это оказывает влияние, и дети уже теряют и нравственность, и какой-то, да, вот. Уже не отличают, что такое хорошо. Поэтому, знаете, да, вот самое страшное нашего времени, это когда вот эти смываются грани, что такое хорошо, что такое плохо, да. Но ведь самое еще страшнее, то, что это потом все бьет по человеку. Несчастье, уныние, одиночество, бессмыслие жизни, самоубийство. Все. То есть то, что разрушает человека изнутри. Потому что все, о чем, вот почему грех, да, почему это так очень тонко и рядом. Потому что грех разрушает человека. Пропадает этот стержень, которого... Поэтому самое главное, чтобы люди, которые семейные, которые получили благословение церкви, понимали, что их пребывание вместе – это семья, это их очаг, это то, что другим не отдашь и не растратишь на других. Вот приятно смотреть, когда вот у нас в ЗАГСе есть такая добрая традиция, когда чествуют золотых и бриллиантовых юбиляров. Приглашают, их снова чествуют, звучит свадебный марш. Вот на таких людей приятно смотреть, которые всю жизнь вместе. Ну, еще хочется сказать, когда таких людей встречаешь, что думаете, что все было гладко и все было спокойно и хорошо. Безусловно, эти люди пережили и потери, и неудачи, и ссоры. Но вот любовь друг к другу, она все восстанавливает. В исламе разрешается иметь несколько жен, если мужчина может их обеспечить. Скажите, почему у нас запрещено многоженство? Почему христианство это не разрешает? Ну, потому что это основа христианской религии. Написано, муж одной жены добывает. Это древнее установление. Кстати говоря, в восточной традиции, в иудейские времена, древние, там же разрешалось тоже многоженство. Почему? Потому что население Земли было очень малочисленным. Вот. А когда уже люди все-таки стали населять более плотно Землю, там Господь дал заповеди совершенно уже более строже, более похожими на те законы, по которым мы сегодня живем. Поэтому у нас принято все-таки понимать пребывание. Семья – это 1+1. То есть нет 1+3. Да, поэтому так вот. То есть это идет еще с древних времен, вот те традиции. Да. В нашей семье случилась беда. Моему сыну сейчас 18 лет. Он полюбил девушку, которая почти на 3 года младше его. Это была настоящая чистая любовь. Они были вместе 1,5 года. Когда они встретились, ей было 14, ему 16. Но когда моему сыну исполнилось 18, на него завели уголовное дело. Девушка в полном отчаянии, сын разбит. Батюшка, скажите, пожалуйста, что происходит? В Библии описано немало историй любви молодых, и это не считалось грехом. Почему сейчас молодой парень и девушка не могут любить друг друга? Во-первых, есть закон, по которому мы все существуем. Есть закон государственный, есть закон духовный. Вот здесь несколько вопросов возникает. Родители, куда смотрели родители? И как они воспитывали своих, даже вот таких уже подростков, детей? Ставили ли границы общения этих людей, молодых людей? Это первое. А второй вопрос к родителям, вы где были, да? А второе понимание, безусловно, существуют законы государственные, которые определяют и возраст вступления в совершенно взрослую жизнь. И если эти законы нарушаются, понимаете, законы, как кто-то из ученых говорил, что законы природы, они железные, их нельзя поменять. Законы государственные, которые определяют грани дозволенного,
Они тоже являются нормой для того, чтобы общество оставалось обществом. Поэтому здесь уже ничего не поможешь. Надо было, знаете, как мы всегда говорим, прежде чем что-то сделать, надо подумать. Надо было думать тогда. Сегодня пожинает то, что есть. Живу в небольшом поселке. Полгода назад встретила парня, и мы друг друга полюбили. Недавно узнал о том, что это мой сводный брат. У нас оказался общий отец. Скажите, что нам теперь делать? Тоже такая интересная история. Судя по вопросу, безусловно, все остановить. И нужно, если человек церковный, нужно идти на исповедь. Вот и все. Потому что это тоже есть нарушение канонического права и христианских норм. Поэтому здесь, понятно, грех незнания, но, знаете, незнание не освобождает от ответственности. Есть грех, когда человек специально делает, а есть грех по незнанию, но он остается грехом. То есть тем действием, которое разрушает человека. Поэтому тоже кратко отвечаю на это, надо это прекратить, если это есть. И, безусловно, прекратить отношения, возможно, если какие-то близкие были, да, вот. Если родственные останутся, слава Богу, но обязательно нужно поисповедоваться. Я думаю, что священник обязан будет даже наложить какую-то эпитимию для того, чтобы как-то исцелить душу человека, потому что это будет всегда давлеть над этими персонажами. Повезло, что не зашло слишком далеко. Вот. Хорошо. Мне 32 года. Все мои подруги уже вышли замуж, а я до сих пор одна. Бабушка мне сказала, что на мне венец безбрачия. Скажите, пожалуйста, можно ли в церкви снять венец безбрачия? Да не существует никаких венцов. Брачие, безбрачие – это все выдумки совершенно неграмотных людей. Вот. А чтобы найти свою половинку, безусловно, нужно соответствовать своей половинке, понимаете? Потому что Господь дает человеку только того, кого вы заслуживаете. Вот. Поэтому люди что делают, верующие, если пока что-то не дается, они набираются терпения и молятся Господу Богу. Поэтому приходим в день святых благоверных князей Петра и Февронии, приходим к ним в храм в этот день, поэтому молимся. Я хочу сказать, что в нашем монастыре даже есть частица мощей благоверных князей, которую мы обязательно выставим на богослужение и пригласим всех желающих прийти в этот день возле вот этой великой святыни, потому что для нас всегда останки святых – это тоже очень драгоценная вещь. Вот в нашем монастыре, слава Богу, есть частичка мощей благоверных князей Петра и Февронии. Поэтому мы приглашаем, чтобы в этот день вы, придя, возжигая свечи, вы помолились о своей жизни, о будущей жизни, может быть, о будущих детях. Поэтому, безусловно, всех приглашаем и просим обязательно в этот день помолиться Петру и Февронии. Обращается женщина. Она пишет, что мой муж пьет. Я обращалась к священнику. Он сказал, что это ее крест, нужно его нести. Вот она спрашивает совета. Как ей быть? Вот есть такая практика у нас в восточном православии, нет, в западном, по-моему, да, что и есть такие слова: и в горести, и в радости быть вместе. Вы понимаете, ведь несовершенство характеров, не сошлись характерами, или еще какие-то есть вещи, это не повод бросать друг друга. Потому что и в радостях, и в скорбях люди, если любят друг друга, они должны находиться вместе. Что касается недуга пьянства, то вы должны прекрасно понимать, что пьянство – это болезнь. Справедливо ли человека в болезни бросать? Вопрос. Справедливо ли? Первое. Второе. Если хочет человек помочь себе, то вы должны помочь ему. Нельзя бросать, и действительно в этом плане пьянство вашего супруга расценивается как все-таки как крест, который нужно нести до конца. Вот. А третье, есть очень простое решение, о котором, возможно, вы потом пожалеете. Ведь крест можно сбросить себе и сказать: а мне будет так легче жить. То есть вот как бы три направления, три взгляда на эту ситуацию, которые человек должен сам решить. Никакой священник за вас решение принимать не будет, потому что это ваша личная жизнь. В вашу личную жизнь не имеет влезать никто, потому что это дело двух людей, супруга и супруги. Да? Вот. Но еще, ведь знаете, какое есть понятие, где тоже надо настолько быть аккуратными,
когда человек, имея вот такую болезнь, не желает с ней справляться, более того, эта болезнь оказывает пагубное влияние на семью в целом, когда начинают детей. бить супругу, гонять детей и все прочее. Вот здесь тоже надо как-то, вот, понимаете, звонить во все колокола и что-то менять в этой ситуации, потому что ведь часто может дойти до убийства. То есть видите, насколько не существует на такие вопросы, не существует однозначных решений, ответов. И сегодня, о чем вот люди нас спрашивали, наверное, для них это очень важно, и они переживают за эти ситуации. Вот. Но невозможно дать рецепт, который бы исправил все в 1 минуту. Иногда на это нужен процесс. Поэтому, безусловно, и семейная жизнь непростая, и монашеская жизнь непростая. Но это все наши жизни, которые надо идти, которые надо пройти. Наверное, испытания, которые приходят, это тоже для чего-то Бог нам посылает. Отец Филарет, к сожалению, наша передача подходит к концу. Благодарю вас за интереснейшую беседу. Все было замечательно. И в конце передачи, по традиции, в преддверии праздника Петра и Февронии, я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям, к вашим прихожанам. Дорогие братья и сестры, традиционно перед праздниками, безусловно, мы желаем Божьего благословения каждому из вас, чтобы Господь по молитвам Петра и Февронии даровал бы нам, нашим семьям, крепкую любовь, преданность. Храните друг друга, храните мир в своих семьях, молитесь о своих детях. Это, наверное, самое важное, что сегодня можно пожелать в наше непростое время. Да хранит всех нас Господь. Еще раз огромное спасибо. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, присылайте ваши вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное.